Ямадаевы, они в какое-то время были за нас, за Ичкерию, там против России, даже воевали против России, действительно, на самом деле. Но когда началась Вторая война, вот когда даже шло ко Второй войне, я даже напомню вот события в Гудермесе, когда русским спецслужбам удалось нас противопоставить друг против друга. То есть была такая тема, Мурат, ты знаешь, конечно, ну, хотя многие тут знают, такая тема, вот ваххабисты, не ваххабисты, Да. салафиты. Вот. Я сам был тоже в этом, М, стоял на учете. Понял. Вот, и, в общем, на этой теме российским спецслужбам удалось проехаться, чтобы чеченцы начали стрелять друг против друга. Это произошло в 98 году в Гудермесе. И зажигали вот этот огонь и были заинтересованы в этой внутричеченской войне, чтобы она началась, эти Кадыровы, эти Ямадаевы. Вот, вот тогда Ямадаев, скорее всего, примкнул к российским спецслужбам, как-то сыграл вот эту роль там. Им не удалось, потому что этот конфликт мы завершили вот, ну, мирными переговорами между собой. То есть внутри чеченской войны не получилось в 1998 году, а российские спецслужбы хотели и мечтали сделать это, чтобы мы стреляли друг против друга, начали убивать друг друга. Потому что если бы это произошло бы, то они вошли бы к нам в качестве миротворцев, как бы успокоить, вот они там бандиты такие, пойдем успокоим их. Вот чего хотели российские спецслужбы. 99 год, когда Кадыров поехал в Москву обниматься с Путиным, когда он уже снял свою маску, вот тогда Ямадаев со своими братьями перешел на сторону российских войск. Он сдал город Гудермес этим российским оккупантам без боя. Потом сдал другие населенные пункты и, в общем, перешел на их сторону. Потом начались конфликты между собой, они же тоже конфликтуют, вот эти предатели между собой. Вот Кадыров с Ямадаев начал конфликтовать, потом Сулим Ямадаев начал открыто выступать против Кадырова. Вот. И даже есть такое видео в интернете гуляет, где этот Сулим Ямадаев, ну, так обращается к нему, как с пацаном. Другой, вот Кадыров младший, он дрожит, у него челюсть дрожит, он не может произнести ни слова, просто не может от страха. Вот такой конфликт у них был. И потом уже, да, вот он его убил, его и брата другого убил в Москве, там в Дубае застрелили. И, кстати, старший брат Ямадаевых как был убит? Он был убит чеченским сопротивлением во время войны, где-то введено, кажется, было. В общем, наши воины, чеченские воины, в общем, чеченское сопротивление подложило мину под его дом. Как-то удалось это сделать. Потом, когда старший брат Ямадаева пришел в дом, кто-то из наших позвонил ему, там, салам алейкум, как дела, все хорошо, ты дома? Такой вопрос поставили ему. А тот сказал, да, дома, и нажали на кнопку, и дом взорвался вместе с братом Ямадаевым. Вот как уничтожили Ямадаевых. Один из них остался, вот имя не помню, где-то он, я не знаю, в Америке, что ли. Вот такие вот, в общем, предатели.